Всем привет! Меня зовут Александра. Сегодня я покажу вам, как я делала вот такой маленький новогодний или рождественский каминчик. Оставайтесь со мной. Итак, сначала нарезаем картонки нужного размера. Все размеры вы видите на экране, но еще раз я продублирую их в описании к видео с названиями всех частей камина. Две части 7 на 19 сантиметров для столешницы, впоследствии я сделаю чуть меньше, на 1,5 сантиметра, и окончательный их размер будет 5,5 на 19 сантиметров. Итак, сначала собираем саму основу. Я начала со сбора стенок. К задней стенке, которая 12 на 17 сантиметров, приклеиваем 4 боковые части 4 на 12 сантиметров. Ширина передних стенок 5 сантиметров. Соответственно, внешнюю и внутреннюю боковую стенку с обеих сторон приклеиваем друг от друга на расстоянии также 5 сантиметров. Чтобы ровно приклеить внутренние стенки, я нарисовала себе линию карандашом. И вот так это должно выглядеть после приклеивания всех стенок. Теперь на ребра боковых стенок приклеиваем две передние стенки 5 на 12 сантиметров. Между ними вклеиваем часть с проймой над топкой 6,9 на 7 сантиметров. Далее между этой частью и задней стенкой вклеиваем кусочек 4 на 8,5 сантиметров. Это будет верхняя часть топки. Предварительно его нужно изогнуть по гофре картона. Далее сделала нижнюю часть камина. Для этого я просто склеила коробочку из двух частей 7,5 на 19,5 сантиметров, двух стенок 1,5 на 19,5 сантиметров и двух стенок 7 на 1,5 сантиметра. Далее я поставила камин на нижнюю часть, приклеила его, и когда начала мерить столешницу, мне показалось, что все-таки она широковата. Поэтому две части 7 на 19 сантиметров, как я уже сказала, я немного уменьшила и отрезала от них по 1,5 сантиметра, то есть их итоговый размер будет 5,5 на 19 сантиметров. Их я просто склеиваю между собой и приклеиваю сверху на камин.
После того, как я склеила свой камин, я обклеиваю стенки и топку белой бумагой. Делаю я это для того, чтобы выровнять поверхность. Кроме того, я буду красить свой камин в белый цвет, а краска не всегда перекрывает цвет картона. И сразу отвечу на вопрос, который может возникнуть, зачем красить белый в белый, потому что кирпичики у меня тоже будут белыми. Крашу я все это для того, чтобы выровнять цвет. Белый цвет бумаги и белый цвет кирпичиков все-таки немножко отличаются друг от друга. Кроме того, кирпичики у меня немножко по-разному отражают свет. Где-то они кажутся серыми, где-то голубоватыми, где-то чисто белыми. Я хочу, чтобы все было одного цвета, поэтому красить все буду белой матовой краской. После того, как я обклеила все бумагой, я начинаю отделку столешницы и нижней части камина. И я вспомнила, что у меня есть вот такие палочки для размешивания кофе. Я собирала их для других целей, но я решила, что они идеально подходят в качестве досочек для камина. Итак, я все прикладываю, вымеряю, отрезаю округлые краешки и приклеиваю досочки. Посередине я решила приклеить досочки на всю длину и по бокам заполнить пространство кусочками.
Вот что получилось. И нижнюю часть камина я обклеила точно так же. Еще мне очень хотелось сделать держатели столешницы. Для этого я также беру деревянные шпажки, вот такие, откусываю у них верхнюю часть широкую и склеиваю таких частей 3 между собой. Это будет один держатель. Мне показалось по ширине хорошо, и я решила сделать это таким образом. Но я думаю, деревянные шпажки можно заменить на кусочки пенопласта, либо склеить из бумаги, либо, может быть, взять какие-то пластиковые детали от детских игрушек, например. В общем, вариантов масса. Смотрите, что у вас есть. Свои кусочки я склеивала на клей ПВА столярный. Он хорошо держит дерево. Я решила, что мне этого достаточно. Склеиваю по 3 штуки и приклеиваю под столешницу. Далее приступаю к кирпичикам. Кирпичики у меня размером 2 на 1 сантиметр. Я их вырезала из потолочных панелей пенопластовых. Они неплохие по толщине, не очень толстые, что важно в такой маленькой работе, поэтому я решила взять их. Я вырезала прямоугольнички и затем скругляла им края. Да, каждый делала в отдельности, это долго, но что поделать. На тот момент другого способа я не нашла, поэтому делала так. И свои кирпичики я наклеиваю по всей поверхности стенок камина в шахматном порядке. Вот так это выглядит. Единственное, мне не хватило кирпичиков на заднюю стенку, но их я доклею потом. Пока что на внешний вид это не влияет, а материала у меня нету. Все деревянные части камина мне хотелось сделать темного цвета, поэтому я беру самую обычную акриловую краску, она у меня матовая, смешиваю темно-коричневый цвет и крашу все деревянные части. Мне не хотелось перекрывать именно саму структуру дерева, поэтому краску я наношу тонким слоем. В процессе покраски я осознала, что, конечно, сначала нужно было покрасить все дерево, а затем клеить кирпичики. В местах соединения стенки со столешницей и нижней частью очень сложно прокрасить вот эти места, поэтому я позалазила очень много где на кирпичики, поэтому в дальнейшем я все перекрашивала белой краской. Перед тем, как красить стенки камина, я решила состарить свои кирпичики. Для этого я насыпала в пищевую пленку гречку и продавливаю кирпичики по всей поверхности. Чем сделать это еще, я не знаю, мой способ такой.
после этого крашу стенки камина в белый цвет. Краска у меня матовая, хорошо прокрашиваю все швы, все неровности и закрашиваю все места, где я залезла темной краской. На видео, наверное, сильно не видно, но в покрашенном виде камин выглядит гораздо лучше. И осталось только задекорировать наш камин. Я сделала вот такие елочки для декора, подсвечник со свечками, также я сделала огонь, чтобы положить его в топку. Делала я его из капелек горячего клея и опаленных деревянных шпажек. Маленький веночек из искусственных веточек. Подарочки их я положу на нижнюю часть камина. Маленькая решеточка для топки, ее я сделала из проволоки и покрасила краской. И вот такие гирлянды на столешницу камина, их я делала из бумаги. Также я покрасила топку в камине, как будто бы это свет от огня. И приступаем к декору. Наклеиваю сначала огонь с решеточкой в топку и затем приклеиваю все части декора, которые я сделала, так как мне кажется будет красиво. Вы же можете декорировать свой камин чем угодно. Также по всему периметру столешницы я решила сделать вот такие висящие веточки. Это искусственные веточки, которые я покупала когда-то. И мне показалось, что они очень хорошо здесь будут смотреться. Разрезаю все на маленькие детали и приклеиваю все, как мне кажется, тоже будет красиво. Где-то делаю длиннее, где-то короче, в общем, как нравится. И сверху на те места, где я приклеивала веточки, приклеиваю свои гирлянды из бумаги, так чтобы закрыть максимально весь клей.
Также я решила приклеить несколько ягодок в цвет своего декора, красные, белые и золотые. По окончании работы, после приклеивания всех деталей, кое-где остался виден клей, например, под елочками, возле подсвечника и так далее. Его я просто закрасила темной краской в цвет дерева, чтобы ничего не было видно. И вот такой камин у меня получился. Результатом я довольна, хотя изначально планировала делать его немного по-другому. А если у вас остались вопросы по камину, я отвечу на них в комментариях к этому видео, либо в любой соцсети, которую я указала в описании. А если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и до новых встреч!